la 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 Иосиф Исихаст, Емельян Вафидис, Григория Палама, Влаха Сопослед, Афонские мужья, Порфирий и Паисий, Свод Елеферия, Каменотесье лет, Теодоракиса, Несмертные сертаки, Растущие на слуху бузуки, Ярый темп, о взгряде островов с деревьями, цветами, Стечение напевов, танцев, судеб, тем, Наставно изречет Иероним Ляпис, Что много не бывает милости, добра, Бессмертие на полях, единственная запись, Дух свят для божьих дел, единая пора, Что Христодул нарек, то держат все монахи, И воля духослов, и разум стихосказ. Мы на воде морской опять читаем знаки, Опал луны цветет, и солнце хризопраз. Паисий Святогор, гречанский Езнопидис. Меживерских скитов, Каницкий монастырь, на Яфе тишину келейные тут виды, и плещется в огне, как бирюза эфир. Пусть духовник полней ошибки растолкует, и примем мы на ум нечаянную боль. О, нам бы жизнь вполне, о, нам бы жизнь такую, чтоб в локонах лучи и чтоб на шее соль. О, таинство чины, тугая заповедность, при свечных песногласий всюду торжество, сокровище всех сверх, святая духа бедность, и нас сопровождает в чувствах божество. Гонителем ты Савлом был апостол Павел, великий проповедник, ученик Христов. Вам реже ты поймал великую избаву от грешных словословий. Вот тебе восторг. Гамалиила школа дерзких фарисеев тебя укрыла от нейроновых очес, но обратился ты ко свету, возродевши о том, что сам Христос поведал. Богу честь отдав, нарекся ты учеником, о Павел, триады и троических вселенских правд. И зною летнему ты благостынь прибавил, и славят тебя косцы, да караготь меж трав. Твой тайный тихий грот доселе исполнен эхо, и тощий голос ангелов ютится тут, мальтийские стези людей пустынных вехи. За дальний по камням и кактусам маршрут. Великих дольних мук сподобилась Варвара, ос-работница безмездного Христа, в Мальтийской церкви ты позлощена во старой, для верных открываются твои уста. Стяжала благодать всех сохранять от смерти, скоропостижная к вере шла меж благостынь, в отцовом здании ждала единоверцев, но голову отсек родитель ей во стык. От смерти от внезапной охраняет верных, не убоялась тщетных плах ее душа, и даром досточудным та цельбы посмертной прославилась меж нас, средь плачущих кружа. О, врачевство твое, ходатайница свыше, молитвенно глаголют о тебе уста, избегнешь ты всемощно ангелов, расслышав внезапности кончин, и внидишь в радость тайн. Хвали за зимье, лед вмиг раскует Микола, а хоть теперь чудес, особицы краса, тишь ты несешь морям, ведешь сердца в исконность, рви звончатые гусли, мачта к небесам, ведешь ты по стезям витийным миродержца, но у тебя на воды броды власть сама, Никола мокрый князь, к богатцу притекший околицей уйдет раздумчивая тьма. Угодник, чудотворец, разоритель взрощи, ты унимаешь вмиг уста у колдунов, амбары закрома снопы твои, коль тощи, и ящных пив мехи ты заполняешь вновь. Ни брачен, ни перов в атак до зорь петушьих, ты золотом суму наполнишь невзначай. О, брашка да пирог в котомице пастушьей и хлебный торг, пора на островце начать. Брачующихся твердь, судьба из заступления, благоуханный рай и
и пламенитый лавр. Ты реками огня увозишь вдаль от тлена. Твой в створчатых ларцах не поиссякнет дар. La la la.